Эх, а взять бы мне скрипочку в руки, да смычком прикоснуться к струне, чтоб ее несравненные звуки рассказали о той стороне, где мой дом и красавица Бия, где начало мое и исток, там, где воды озер голубые омывают прибрежный песок. Я хотела б сыграть на свирели, чтоб донес его ее ласковый звук об Алтае, где сосны и ели, островерхие горы вокруг, а в заботе незримая птица хлопнет крыльями, вскрикнет в тиши, синим пламенем вдруг медуница полыхнет средь лесной черемши. Я могла бы сыграть на рояле, чтобы клавиши пели о том, как красивы ковыльные дали под горячим степным ветерком, как поляны белы от ромашек и по пояс трава на лугах, как богат урожай нив и пашен и прозрачна вода в родниках. Эх, а взять бы гармонь расписную, да пропеть этой музыке в такт залихватскую песнь удалую про шофера и чуйский наш тракт, и про то, как луна золотая освещает высокую рожь. Нет на свете прекраснее края, где родился и ныне живешь.